дым из трубы, плач природы, смех сатаны, а все от того, что мы любили ловить ветра и разбрасывать камни. Песочный город, построенный мной давным-давно, смыт волной, мой взгляд похож на твой. В нем нет ничего, кроме снов и забытого счастья. Дым на небе, дым на земле, вместо людей машины, мертвые рыбы, высохшие реки, свободный сон. Здесь было озеро, короче, ручьи. А сейчас все, сейчас ни рыбы, ни лягушки даже не квакают. Когда ветер дует в эту сторону, особенно утром, здесь пелена белая. Дышать невозможно, дым сплошной дым. С утра как-то пришли, дымовая завеса, автобус только ехал. Мы говорим, мама, смотри, говорю, там как будто море голубое. Дым вблизи не стелится вот так вот по кругу, все в сторону города. Короче, вышли с автобуса, и женщины еще с нами были. Они говорят, боже, как вы там живете? Вот, короче, у нас-то прямо вот...